Ты посмотри, какая, блядь. Лечимся. Да тихо, я слушаю. Я что, просто так сижу? Я тебя не просто... Да не говори, все нормально. Тихо, я слушаю ребенка. Бегать не надо, Кирилл. Надо. Надо бегать. Чтобы от этого... Да. Ну что? Сколько пьет уже антибиотик? Неделю где? Неделю. Давай нормально. Смотри. Неделю пьет? Ну да. Давай точно. 5 дней только можно. Ну вот, смотри. Да нет. Ну что нет? Ну что нет? Без нет. Во сколько даешь? 5 миллилитров. 2 раза в день. Два раза в день 5 Говорю, миллилитров. 3 раза надо. 5 Вот он и миллилитров? будет, да, кашлять. Не спасешь. Так, Надя. Так, все, короче. Заебал. Ты что пришла сюда? Ну что нахуй, я тебе Рассказывай, что говорю. С детьми первый день, что ли? Давай так. Давай. Я же тоже не дура, я же... Вы, блядь, там дураки были, у меня плеврит не увидели. Да что ты? Да. Ты про Как себя ты? молчи, Про а про себя. ребенка я слышу. Понял? Я мать. Че? Ты слышишь, как он кашляет? Он не кашлял на тебя, специально все сделал. Кирюш, не кашляй. Команды кашлять не было. Тетя Надя не... Короче так, давай так. Давай. Надя, бей первый. Тихо. Сколько? Надя, бей первый. Да тихо. Сколько он пьет антибиотик? Дней. Ты же неправильно даешь. 2 раза в день. Да нет. 3 раза в день. 3 раза в день. Да. Ладно, да, дама, что. Да. Я не только его даю, я же еще... Давай, знаешь, как сделаем. Где? Ингаляция. У меня не вылазит. Да, все это. Надя. Ты чё? Ты сам послушай, ты человек. Это бегает как это? Так, Кирилл. А он пускай бегает. Надя. Стоп. Все, тише. Нет, давай, Успокойся. давай так. Ты слышишь, как он кашляет? Хорошо, Ну, давай. нормально кашляет? Нормально кашляет. Ну, мокренько. Кого мокренько? Собачий кашель. А? Да. Надюшка, когда мы... Блять, я, может, тебе послано, чтобы сына спасти. Да он у меня не помирает же никак. Да что ты? Ну, Ну ты неправильно лечишь. Ты чё, куку? как сказали мне, Хорошо. в поликлинике. Ладно, давай. Капричу, Давай врача. проедем. Угу. Мгм. Вот сказали тебе. Да. Слышишь кашель Слышу. ребенка? Что дальше? Дальше надо просто состричь эту хуйню у тебя на голове, блядь, и все. Надь. Вот эту хуйню, вот эту всю, А, хину надо состричь. Значит, ну, ты меня послушай. Надя. Мать ее. Послушай меня. Вы, блядь, все матерята. Давай так. Вы все, блядь, Ну ты матерят. мне-то можешь поверить, ты заебал, я Давай. же неплохая. Роднулечка.